Здравствуйте, дорогие друзья! Ну что ж, сегодня у школьников начинаются выпускные, и многие хотели бы отпраздновать этот день в центре Соколиной охоты. Благодарю наших курсантов за то, что они не отказались от своих планов, лишь перенесли сроки. Спасибо друзьям центрам, которые поддерживают проект на YouTube и в социальных сетях. Материально поддерживают проект, не имея пока возможности приехать зачастую. Для вас, тех, кто любит живую природу и хочет жить в гармонии, Центр Соколиной охоты открыл кочевую видеостудию и приступил к интернет-вещанию. К радости ежедневного общения птиц и животных добавились эфиры и микрофильмы в Инстаграм и на Ютубе. Режиссура, съемка, монтаж, озвучка, обработка, заливка. Словом, мы утопаем в радостях творчества, чтобы делить эту радость с вами. Какие у нас сегодня виды вещания? Эфиры. Актуальная инфа о жизни с птицами и животными в природе, ответы на вопросы. И, конечно же, YouTube. Не просто YouTube, а YouTube-сериал «Азбука высоких отношений». Подробно о тайнах взаимоотношений людей и хищных птиц. Сегодня у нас в эфире ястреб амба и гибрид ветер. Диета и уход за пером в линьку, а также гибриды зачем, почему и как с ними охотятся. Ну что ж, амба. Потрясающая птица, которая уже была у нас в эфире. А ты представься, пожалуйста. И я, Константин Соколов, живу в юрте, делаю, что хочу, говорю, что нравится. В общем, живу по принципу обратности, наоборот. Итак, амба, здравствуй. Что ты нам сегодня расскажешь? Ты расскажешь нам, наверное, о том, что линька — это очень непростое дело в жизни хищной птицы, и то, что в линьку птица очень любит купаться, очень любит кушать, очень много ходит в туалет и очень много выделяет из себя погадок, если правильно кормить. Вот сегодня мы будем детально знакомиться с особенностями диеты птицы в линьку и уходом за пером. Потому что, как вы видите, птицы-то у нас не лысые, они у нас в перьях. И каждое перышко – это произведение искусства, за которым нужно ухаживать. Ну что ж, для начала сейчас мы попробуем порадовать амбу угощением. Ведь, без угощения это никак к ней нельзя подходить. Она может расстроиться и в полном недоумении подумать, что просто мы пришли поиграть с ней. И тогда она будет летать, порхать вокруг нас, вовсе не стремясь к нам на руку. Птичка, конечно, видите, выражение лица ее достаточно строгое, но это улыбка. Дело в том, что в линьку ястребы-тетеревятники, как и другие хищные птицы, очень жирные. Вот представьте себе, вот сколько вы весите. Ну, допустим, вы весите 50 килограмм или 60 лучше, да, ладно, на моем примере, я вешу 80. Отпустишь меня? Уже не отпустят, все. Давай, ну и если бы в нормальной жизни я весил 80 килограмм, а в период линьки мне нужно весить 130 где-то, наверное. 120 все-таки так. Так вот, птица в таком весе, конечно, не стремится особенно не охотиться, не летать, а только купается, наслаждается и получает всяческое удовольствие от жизни. А сейчас пока подожди, полюбуйтесь амбой, сейчас я к вам вернусь. Хорошо ли нас слышно? Потому что, как всегда, у нас тут ветер. Не только сокол, которого зовут Ветер, с которым мы сегодня будем общаться, но и ветер в нашей монгольской степи. И иногда он заглушает голоса, но если хорошо слышно, скажите, если плохо, тоже. Хорошо, спасибо. Хорошо. Ага. Ну что ж, а сейчас мы с амбой пойдем не куда-нибудь, а купаться. Погода хорошая. Да, собственно, плохой погоды для купания и не бывает. Даже если вы купаете птицу в
легкий морозец, она может слегка, перышки ее обледенеют, а потом оттаивают как бы сами по себе. Ну что ж, купаться? Пойдем. Еще вчера была мысль организовать купание птичек на саморядах, но берег не очень удобный и сразу глубоковат. Все-таки купание должно производиться на мелководье. Ну, для нас саморядовка, речка, скажем так, неглубокая, а птица сразу по шейку туда ухнет. Вот в такой воде птицы купаться не очень любят, хищные. Им надо, чтобы вода прикрывала ножки, ну или чуть глубже. Исключение составляют вот те самые ястреба, как раз о бамбе-то мы и говорим, о ястребе-тетеревятнике, которые могут подныривать даже с головой. И надолго. Уже Инновация не прошла у нас, да? Иди ко мне. Где мое счастье? Да, купаться-то как мы будем без воды? Подумали? Мы говорили о том, что птица должна быть жирная в линьку. А жирные птицы, друзья мои, это птицы, которые гораздо меньше к вам привязаны. Ой, ужас-то какой, ну надо же, воду наливаем, кошмар, ведром. Все уже, солнце мое. Давай, все хорошо. Итак, ага, хорошо. Ну вот смотрите, дышит птица абсолютно свободно, спокойно. Это значит, что ее вот эти вот жесты от сокольника лишь демонстрация. То есть никакого стресса нет, и отношения у нас сейчас выстроены правильно. Дальше вот о чем. Давайте подробнее поговорим о пере, какое оно бывает, какую роль выполняет и что такое линька. Увеличивается весной световой день и поступает в организм гораздо больше вкусных питательных веществ, потому что все же прилетают с югов, и вот птички оказываются здесь, этих птичек ястреб-тетеревятник с удовольствием кушает. И продолжает кушать уже не только взрослых, но и их птенчиков, потому что для них нет вот этих самых моральных соображений, по которым птенчиков есть нехорошо. Ну и вот с этими птенчиками и с взрослыми птичками в организм поступает очень много питательных веществ. Что это дает? Очень просто. Запас жира и возможность переодеться. Ну и вот это самое переодевание. Купаться мы, я смотрю, не спешим. Кушай. Давай, вот так. Да, нет, давай вот это ешь. Да, дай мне. Ох ты, Господи. А без меня не хочет есть. Ну и как только птице становится ясно, что у нее достаточно строительного материала для нового оперения, выделяются специальные гормоны, которые запускают... Подавилась. Дай. Дай. Господи, боже мой. Сейчас. Вот так. Так. Многим не понравится то, что сейчас творится, да, возможно. Вызовет рвотный рефлекс. Нет. У нас уже закаленная аудитория. Хорошая какая. Хорошо, что травка выросла. Еще хочешь? Ладно, давай есть. Купаться будешь потом. Тихо. Нет тут ничего. Нету. Тихо, вежливо. Котик хороший. Вот, это жирная птица, при этом аппетит весьма неплохой. Эти гормоны запускают процесс смены оперения. Как же проходит линька? У нас в основном я заметил, что наши ястреба начинают линять с хвоста. Выпадают либо с крыльев с третьестепенных маховых. Выпадают крылья не так, что вот на одной стороне все высыпалось, а на другой осталось. А иначе, по парам. Справа выпало и слева выпало.
и так далее. Правая сторона, сразу левая сторона, чтобы оперение маховое у птицы, полетное и рулевое, оставалось симметричным. Ну и вот эти самые крупные перья, от которых зависит жизнь птиц и их охотничья жизнь, это перья наиболее важные, потому что если вырастет пара вслед за выпавшей дефектная, то птичка не сможет летать хорошо и не сможет догнать добычу. Ты вот из рук ешь, а так не ешь, да? Ты ведешь себя как гнездарь какой-то прямо. Давай, кушай, милый. Давай. Господи. Вот. Когти блестят. Красота моя. Давай, цыпа. А вот. Ну, что еще? Еще вот что. Привет. У нас тут много гостей замечательно. У нас даже сокольники есть. Очень приятно. В эфире сегодня, да. Очень приятно. Итак, да, прям такая. Давай тебе. Вот. Что нужно для того, чтобы вывелось нормальное чистое перо в линьку? Ну, прежде всего, еда должна быть разнообразной. Вот то, что я сейчас кормлю цыплятами, то, что вы видите, это для кинематографического эффекта, эфирного. А вообще, птички здесь получают и баранину, и козлятину, то есть мясо млекопитающих животных, и крысятину, и мышатину. А вот в минувшие годы, конечно, мы очень увлекались разведением перепелов, и перепелки тоже служили хорошим кормом для хищных птиц. Очень хорошо, если у вас есть регулярно мясо чайки, вороны. Ворона — это вообще незаменимый друг сокольника. Голубиное мясо в диететике, особенно линьки, будешь кушать или ты меня будешь кушать, это мяско, которое может содержать в себе неправильные микроорганизмы, не полезные для хищной птицы. Поэтому некоторые детали голубя обязательно надо удалять, иначе птичка может заболеть. Ну, отдельно мы будем говорить о диететике прям такой научной, со свидетельствами самураев, Алексея Михайловича Тишайшего. Все же об этом писали в свое время. В курсе азбуки высоких отношений. Потому что без питания птичка не летает и долго не живет. Вот это убираем, да? Хорошо. Если в карманах берется как-то, да. Это моя кыся. Птица очень такая уверенная в себе. Ты еще пошире ножки расставь, да? Раздвинь еще вот так вот, чтобы вообще на шпагат встать. Ага. Давай, вот так вот, ага. Расскажи про амбу немножко поподробнее. Сколько ей лет, сколько она весит? Вспомнить бы мне, сколько ей лет, Ален, напомни. 12, думаю, есть. Да, сколько лет она у нас? Больше 12 лет выполняла госзаказ в центре нашей Родины и потом ушла сюда на пенсию. Ну, она вообще профессиональный воронятник, который немножко устал от ворон и перестал их ловить в свое время. Но по утке она ленивая, но очень интересная птица. Очень любит работу с всевозможными игрушками. В том числе это ястреб, который работает на вабело и работает на высокие приманки с квадрокоптером. Ну, однажды мы это с вами увидим непременно, когда руки дойдут. Я просто пожалуюсь немножко на жизнь. Видите как? Мы думали, что прямые эфиры и работа в YouTube это легче, чем вести экскурсии. Вот оказалось, нет. Оказалось, что легче провести 3 детских больших приятных группы легче, чем снять 1 микрофильм. Представляете? Ну и мы не все, к сожалению, успеваем сразу. Тем более, что у нас сегодня еще был побег осла. Вчера я ослу дал зерна, сегодня он прям взбесился, покусал своих друзей, так сказать, в нашем стаде. И со страшным хрюканьем и ревом и аяканьем, значит, убежал, тут бегал по поляне, чуть не убежал на дорогу. В общем, внес сумятицу в наши планы. Но я думаю, что все постепенно успеем, и вы будете знать вообще все, не только наши секреты, но и секреты вообще связанные
с тем, как сделать свою птицу счастливой и себя не забыть. Так. Ну, а насчет линьки, вот вопрос такой, когда первая линька бывает у птиц, ну, ястребов в частности? Первая линька. Вот вылупился ястребочек. Глазки у него сначала голубые, потом желтые, потом рыжие. И через год он вступает в линьку, ну, где-то в марте месяце. Март, уже обычно первые перышки посыпались. Если птичка себя хорошо чувствует, если она спокойна, у нее нет стресса. Если же у нее стресс, недокорм или, не дай бог, какие-то еще проблемы, там, инфекционные и прочее, линька может задерживаться. Она может задерживаться аж до июня, если ястреб у вас не из наших краев, а прилетел откуда-нибудь с северных территорий. Там альбидус всевозможные есть и прочее. Но это уже, так сказать, экзотические варианты, не наши. И вот эта линька, которая начинается в марте у первой птички, она встречает ее по молодости рябой серенькой, желтенькой, посветлее, там более песочная или более шоколадная, разные бывают ястреба, бывают очень темные с рождения. Затем ястреб надевает вот такую красивую тельняшку, видите, с пестринками. Пестринки некоторые напоминают сердечки, очень красивые. И он становится вот таким вот березовым на нижней стороне тела и цвета мокрый асфальт сверху, где-то за 3-3,5 месяца. Что еще меняется? У птицы все более желтой становится восковица, вот это вот, надо, все, нет у меня, милый, потерпишь меня? Вот. И желтыми становятся еми. Ну, кто-то, может быть, знает, еми – это вот эти вот хватательные инструменты, на которых когти. Ну, что еще про ястреба? Внутренние когти у ястреба крупные, внешние меньше. В принципе, у ястребиных это достаточно характерный признак. Да? У перепелятника то же самое. Линька – это еще и купание, с чего мы пытались начать, но вот птица в воду не пошла, захотела покушать. А это значит, что, скорее всего, в воду она сегодня уже не полезет. Потому что я замечал в жаркую погоду, в такую... Короче, в общем, у каждого ястреба индивидуальная склонность к посещению джакузи. Есть, которые только натощак купаются, есть, которые покушают и купаются. Погода меняется, все меняется после каждой линьки. Птицу вы можете просто не узнать по ее вот этому купательному поведению. Водичка должна быть чистая. Я вам сейчас открою один секрет, выйду за рамки. Если вы чувствуете, что ястреб у вас, ну, впрочем, и другая ловчая птица, часто ломает перья, при этом не ведет себя нервно, а просто вот перышки слишком жесткие, пересушенные, то купайте птичку в дистиллированной воде. Это снижает риск поломки оперения. Если вам надо с птичкой куда-нибудь поехать, да и хоть и на охоту в первую очередь, вы опрыскаете оперение птички водой. Вообще перышки очень любят росу. Перышки, собственно говоря, купание в росе и контакт с росой – это в дикой природе спасение оперения хищной птицы от поломок при пересушивании. Да? Будешь? Будем общаться с тобой так? Или ты перчатку хочешь? Она очень любит играть с перчаткой, а меня не ест. Так, оперение у птичек бывает разного вида. Это полетное, рулевое, покровное оперение, пух бывает, бывают вот, не помню, как называется, вибрисы, в общем, подобные волоскам такие вот перышки. Это все знают орнитологи и люди, которые очень любят изучать птичьи энциклопедии. Сокольнику нужно знать о том, что птица должна перелинять пухом, чтобы не замерзнуть зимой вовремя, и полетным оперением, чтобы она хорошо летала и могла ловить добычу. И рулила, и летала. Так, вы знаете, меня сейчас, наверное, вот сокольники убьют, но я отнес бы к линьке еще одну небольшую тему. Формат есть по поводу когтей и клюва, Алена? Ну, у нас еще перышки мы не рассматривали. Тут все, что... Сейчас, да, все... Тут вопрос возник тоже немножко в сторону от нашей темы, но все равно вот у нашего
зрителя, самка ястреба-тетеревятника быстро забывает, когда он приходит в другой одежде. Да. Вот почему? Ой, это первогодняя, наверное, да? Ну, Спроси, тут, первогодняя самка? тут может быть много, да, нюансов. Так, в другой одежде быстро забывает. Обязательно начинайте разговаривать с птицей до того, как она вас увидит. Меня видно, меня слышно? Вот, обязательно создавайте свой светлый образ в птичкином восприятии еще и звуковым образом. Это мужчина, да? Не из Тольятти, нет? Не знаю. Так, хорошо, в любом случае здорово. Итак, дело в том, что если птичка еще не узнает вас в любом виде, а это будет происходить обязательно, и с бородой, без бороды, там, лысый, лохматый, с утра, вечером, там, в любом состоянии, птичка потом начинает узнавать человека. Надо, конечно, побольше проводить с ней времени. И на первых порах... Дагестан. Из Дагестана. Дагестан. Да. Надо разговаривать с птицей, потому что вот мы мужчины, мы такие вот мужчины, мы мужественные, мы такие вот подошли, предложили мясо по-деловому. Надо немножко расслабиться и чаще больше разговаривать. Можно петь птице песни. Вот, какие вам нравятся, те пойте. И птица при вашем приближении будет не только, так сказать, сразу же вы появились, а она услышала вас, она все поняла, и потом будет воспринимать вас гораздо лучше. Вот так. Про Линьку мы все рассказали? Про Линьку? Да нет, про Линьку я могу неделю рассказывать. Ну, покажи перышки. Покажи перышки. Результат начавшейся Линьки наших птиц. В общем, запомните главное. Линька – это разнообразное ресторанное питание, мясо млекопитающих, мышек, крысок, всего остального, что попадется под руку, ну, вплоть до человечины. Плюс к этому... Плюс к этому, то есть купание и ресторанное питание. Вот самое главное. Еще покой. Да. Твоя фраза насчет ресторанного питания может быть воспринята буквально. Поэтому тут речь идет о разнообразии питания, деликатесов именно для хищной птицы. Еще в старых книжках 16-17 века японцы пишут, что они делили тушку голубя на 30 частей, раскладывали и в разные дни недели под разные фазы Луны кормили ястребов вот этими самыми частями. В диете хищных птиц обязательно должны быть цельные тушки с пером, чтобы там обязательно были почки, птичьи почки, только не надо кормить ливером от убоины, там парно-непарно-копытный. В почках содержится цинк, который очень полезен для всех придатков кожи, в том числе для птичьих перьев. А что насчет желтка в суточных петушках? Желток. Значит, вот в наших условиях содержания, они тут спартанские, и мороз, и солнце, и дождь, и все на свете. Это касается все птиц в той или иной степени. Мы кормим, не вынимая желток из цыплят. Западные авторы пишут, что надо желток этот убирать, потому что там пурины, и от пуринов они провоцируют воспаление стоп, бомблефут, так называемый, пододерматит. Ну и вообще воспалительные заболевания, потому что желток связывает часть витаминов группы В, и у птицы возникает авитаминоз, ослабляется иммунитет и понеслась. У нас такого не происходит. Ну, если птица у вас спокойная и питается цыплятами, это значит, что птица у вас, скорее всего, будет все-таки испытывать недостаток отдельных питательных веществ. Потому что цыплята – это продукт комбикормовый. Если их родители, курицы, не паслись в природе и не собирали насекомых в том числе, у них не было животного корма, значит, яйцо и впоследствии суточный цыпленок, там есть дефицит некоторых веществ.
лучше кормить, конечно, дичью, чтобы птичка питалась и так далее. То есть вот такая вот история. В старину на царских сокольнях очень хорошо кормили птиц воронами, грачами, сороками, синичками, как не обидно это звучит для птицелюбов. Очень хороший корм. Ну и даже с каждого двора на Руси собирали налоги птичками, воробьями, голубями и так далее, и так далее. Для выкорма птиц в линьку и между охотами для царских, а до этого для княжеских соколин. Вот эта известная история про княгиню Ольгу, которая собрала налоги живыми птичками, а потом привязала к этим птичкам горюче-смазочные материалы и сожгла древлянскую деревню. Это история про сбор как раз птичьего налога для княжеской сокольни, скорее всего. Так, я заболтался опять, ты меня останавливай. Перышки покажи. Перышки, хорошо, сейчас иду. Можно ли давать мясо рукой без перчатки, вернее, как нужно давать мясо? Если вы с птицей живете долго уже, и она различает, вы для нее не являетесь продуктом питания, значит, первое, что нужно сделать, это с птицей, повторяю, с ней нужно разговаривать, ее никогда нельзя наказывать. То есть, если птица поймала вас, не надо другой рукой, так сказать, внушать ей, что вы круче. Нужно позволить ей, может быть, укусить вас, ущипнуть, если уже это произошло, а потом сказать немножко «ай-яй-яй, это я». Старайтесь, чтобы руки не были в крови. И через какое-то время птица сможет кушать даже на голой руке и не будет путать вас и еду. У них очень хорошее зрение. А у ястребов есть разница, кто более контактен и обучаем легче, мальчики или девочки? И мальчики, и девочки состоят из мальчика и из девочки. Это так во всей живой природе. Пусть это никого не удивляет, но есть одна хромосома и другая хромосома в мальчике, а у девочки две одинакового типа. Но в мальчике тоже есть X-хромосома, то есть женская. Сейчас... Молодец. Вот покушали. К нам всем подарок. Процесс пошел, лампочка. Поэтому бывают мальчики, птички, у которых больше мальчик проявляется, а бывает девочка. Бывают поспокойнее, более самочные, а бывают более самцовые. Поэтому смотрите на индивидуальные особенности птицы. И в любом случае, с любой птицей вы можете... она может добиваться на охоте великолепных результатов. Все-таки в среднем считается, что девочки поспокойнее. Да. Так, у нас сегодня будут загадки. На что-то я, наверное, отвечу, на что-то нет. Так. Какой чумазый-то. Ладно. Итак, мы говорили про перышки и про линьку. Вот это перо ястреба тетеревятника. Правая. Потому что с одной стороны узкая, с другой широкая. И вот левая было бы совсем другим. Правая второго порядка. Так. Это перышко, как вы думаете, чье? Орлиное. Да, орлиное. Ой, так. Это перышко соколиное. А вот напишите, пожалуйста, в комментариях, как ты реагируешь-то на него. Чье вот это перышко? Какой хищной птички? Увидели? Отлично. Так, а теперь мы будем говорить о другом участнике нашей сегодняшней встречи, о соколе-гибриде. Он ведет себя ужасно, поэтому готовьтесь к экшену. Угадали, перышко. Да ладно? Да, угадали. Теперь все знают. Выдали нашу тайну. Точно. И чье же это перышко там написали? Филин, сова. Да, совершенно Большая верно. сова, филин, да. Да, совершенно верно. Вот такое перышко красивое.
У филина перо вообще отличается немножко от пера, допустим, неясти, серый, хвостатый, длиннохвостый, тем, что все-таки у филина перо жестче. И там нет специальной бахромы, которая гасит звуки. То есть полет филина все-таки удается услышать. Но в принципе, да, это крупная сова, то есть филин. Да, молодцы, здорово. Так, ну что ж, купайся пока, если захочешь, а мы попробуем. Ты пока посмотри, а потом придешь к нам. Все? Ну что, Амбочка, мы тебя оставляем, ты купайся. Да, купайся пока. Итак, знакомьтесь, его зовут Самал. Самал в некоторых местностях так называется ветерок. А ветерок, у него есть брат в природе, самум. Так вот, Самал — это ветерок, а самум — это такой сжигающий ветер, который приносит часто песчаную бурю. Ну, Самал-то он Самал, а по характеру-то он самум. То есть он такой ураганный абсолютно парень. Это сокол-гибрид. В нем 2/3 сокола-балабана и 1/3 или меньше сокола-кречета. Это самец по 5-му году, который пришел к нам после того, как заболел у одного из сокольников, и у него очень большие проблемы с ногами, то есть это как раз тот самый бомблифут, о котором я говорил, но разговор, собственно говоря, не о самом Самале, а о том, кто такие гибриды. Если посмотреть на меня внимательно, то вы увидите, что я тоже гибрид. То есть во мне присутствуют черты разных народов, и это абсолютно нормально в природе, в человеческом обществе, как мы понимаем. На кого ни посмотри, но так или иначе история наложила отпечаток на характер, привычки, внешний облик, сложение, цвет волос и прочее. Вот у птиц то же самое. Не только у птиц. Например, гибриды в природе встречаются, и, скажем, если близко знакомятся заяц-беляк и заяц-русак, получается тумак. Если ждут своих тетерок глухари, как в той известной песне, то может получиться межняк, это гибрид глухаря и тетерева. А вот известны базовые, так называемые, это уже не в природе, а в сельском хозяйстве, в сельском хозяйстве это гибрид козла и, собственно, овцы. Итак, гибридизация хищных птиц началась в 1943 году в фашистской Германии, где на одном из авиариев, вот этих соколиных дворов Третьего рейха, было получено сначала естественным путем потомство от сокола Сапсана, а потом скрещен по одной версии Сапсан-балабан, по другой версии Сапсан и кречет. Для чего это делалось? Создавалась сверхптица Третьего рейха. Ну, у них свои были заморочки, а в дальнейшем сокольники Третьего рейха разнесли вот эту моду, даже не моду, но такую тенденцию биологическую, гибридизировать хищных птиц, вывозя птиц улучшенной аэродинамики. Что же дает, собственно говоря, гибридизация? Гибридизация приводит, на мой взгляд, к искажению самой сути соколиной охоты. Это я уже плавно перешел к тому, как я к этому отношусь. Даже не плавно, а резко и грубо. Мне кажется, что если человек занимается соколиной охотой, то пусть у него на руке будет абсолютно природная птица, которую он не подгоняет, или которую заводчики не подгоняют для определенных нужд, социальных, юридических или даже сокольничьих под человеческие задачи. Я считаю, что соколиная охота должна ограничиться работой с биологически чистыми видами, хотя тоже биологически чистые виды — это такая история в природе на границах, где, скажем, балабан
может соседствовать с кречетом. Получаются кречеты, которые балабанистые, и балабаны, которые кречетистые. Ну и достаточно обычная эта история, потому что виды, которые похожи друг на друга, они, конечно, будут скрещиваться. Но в то же время это природа. И там птиц, которые не жизнеспособны, не имеют перспективы выживания в природе, природа все-таки отсеет. Ну, а в заводческой практике это немножечко иначе. Почему я еще против гибридизации? Гибридизация дает, конечно, неких сверхптиц, у которых супер аэродинамика, и они берут все лучшее там от папы и от мамы, но наряду с этим, так, например, есть гибриды, которые, как кречеты, встают на хвосте, но в то же время имеют стремительные вертикальные удары и сапсанию манеру работы. В то же время начинают возникать птицы, скажем, модных окрасок, модных морф. Возникает мода на гибридов. И, собственно, вот как в собаководстве или в коневодстве, может получиться так, что возникнут птицы, которые очень далеки от соколиной охоты, но обладают определенными эстетическими признаками, скажем, окраска, соотношение полетного и рулевого оперения, помимо вот такой вот приятной для сокольника аэродинамики, эти птицы могут создать моду, а мода повлечет за собой следующее. Соколиная охота – это способ изменения человека под птицу, а не изменения птицы под нужды и моду человеческую. Вот. Замечательно. Ну что, у нас через буквально час с небольшим будет еще один прямой эфир. И я приглашаю вас на эфир, который будет посвящен таинственной такой ночи в музее соколиной охоты, где мы поговорим об уникальном экспонате. И проводником у нас будет ночной супердиггер Нафаня. До встречи. Лайки, комментарии, не забывайте. Да, если какие-то еще вопросы останутся, этот эфир будет выложен сначала в Инстаграм, а потом на YouTube-канал. И под этим видео можно будет задавать вопросы, и мы с удовольствием на них ответим. Всего доброго, до встречи через час в эфире «Ночь в музее».